В левобережной части Торуня есть большой красивый парк. Его площадь около 22 гектаров. Здесь есть различные мини-сады с декоративными травами, игровые площадки, зона отдыха с гамаками, шезлонги, домики для ежей и насекомых. По всему парку проложены экологические деревянные тропинки. Много скамеек, столиков. В самом центре парка озерцо с множеством уток всех мастей. Возле озера красивый пирс с шезлонгами. Здесь даже есть отдельная площадка для собак. В парке очень много зелени. Самым старым деревьям по 190 лет. Даже экскаватор здесь есть. Все, копай, я могу.